Вечерняя программа празднования Дня города Сестрорецка была насыщена заводными ритмами и выступлениями известных исполнителей. Пришедшие на праздник увидели и услышали Антона Зацепина, Бурито и многих других артистов эстрады. Впрочем, обо всем по порядку. Александр Рябчанский, певец, продюсер, композитор, участник телешоу «Хачук Меладзе», «Голос» и «Икс-фактор», обладатель голоса диапазоном в 4 октавы. Plus 5. Пожалуй, лучшая акапелла коллектив России. Эти ребята отметились совместными выступлениями вместе с Димой Биланом, Светланой Сургановой, Игорем Корнелюком и Михаилом Боярским. Обладатель мощного и харизматичного голоса Ив Набиев давно известен в нашей стране. Прежде всего, его хорошо знают телезрители. Ив стал победителем в вокальном шоу «Успех» на СТС и был участником шоу «Голос» на Первом. Наставниками певца на шоу были Валерий Сюткин, Полина Гагарина и Константин Меладзе. Маленькая сестрорецкая звездочка Алла Соколова покорила публику не по-детски мощным голосом. В свои 10 лет Алла уже лауреат международных и всероссийских конкурсов. Занимается вокалом в студии музыкального развития и вокала «Подсолнух» и учится в музыкальной школе по классу фортепиано. Представительница города Сестрорецк Алла Соколова! С праздником, Сестрорецк! Спасибо! Зажгли в стиле рок на сцене Петровского арсенала участники дуэта «Pretty Милашки». Ребята, кстати, пользуются популярностью в Китае. Среди исполнителей на Петровском арсенале был и Антон Зацепин, участник всем известного проекта «Нулевых. Фабрика звезд». Книжки о любви, в них столько неправды, красивый сюжет со счастливым концом. Книжки о любви, не надо, пира на весь мир, с обручальным кольцом. Я хочу бежать под первым. Я наблюдаю потом на камень душу.
Ну и хедлайнером концерта была группа «Бурито». В представлении ребята не нуждаются, достаточно посмотреть, как они заводят зрителей. Я так давно сам себя забываю, но все-таки теперь вы друзья. Забери меня с собой, в моем сердце так много любви, разреши мне быть рядом с тобой. Забери меня, забери, забери меня, мама моя. Под небом другим остывать будут только наши следы. Почувствуешь ночь, и наверняка я застану тебя кричащей. Сам мне не идоль, я теряю сны. Я танцую, танцуешь и ты мои полчаса твоей красоты. Я танцую, я танцую. Как всегда, в завершении праздника был дан салют. Завораживающее зрелище. Насладитесь им вместе с нами.